Дорогие наши друзья, мы приветствуем всех вас на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы расскажем вам, как мы встретили наших деток из детского лагеря. Они были там целую неделю, и мы по ним очень соскучились. Также мы покажем вам, как к нам в гости приехал Лешин брат с женой и внуком, и как мы с ними общались, катались на реке, на байдарках, как мы вместе играли, пели песни у костра, общались. В конце влога мы объявим победителя конкурса лайков и расскажем вам, что нового происходит на наших других YouTube-каналах. Оставайтесь с нами, надеемся, что вам понравится наш влог. Привет всем! Мы сейчас едем в лагерь, чтобы взять Вику, Маргариту и Джанелла привезти домой. Вот мама. Привет всем! Привет! Мы уже очень соскучились по нашим деткам, хотя у нас много детей, и кажется, что дома все равно много детей, но чувствуется, что кого-то нет, поэтому мы все очень скучали. Все, побежали встречать. Вот уже Маргариту нашли. Мне надо проехать. Вот детки тут уже играют и ждут своих родителей. Джанел, привет! Привет! Это столовая большая, в которой в основном работала наша Викочка. Вот мы идем ее искать. Ого, Маргарита, сколько вещей! Ну что, тебе понравился лагерь? Что тебе больше всего понравилось? I like chapel. О, в церкви понравилось. А кто у вас проповедовал? Scott Vinsky. А, He didn't do crime though. а ты забыла свою сумку? What did you say, Margarita? Все рассказывают свои лагерные впечатления. Маргарита, Нелечка, бери руку. А тебе что в лагере больше всего понравилось? Ты, наверное, там подружилась со всеми, да? Скучала по дому или нет? Чуть-чуть, да? Ну не плакала? Нет. А Джанел, ты плакала, Джанел? Чуть-чуть плакала. And you pinky promise. Но она оказалось, что она самая маленькая девочка была у них в группе. Все большие, а она самая маленькая. А покажи фотографию. Где фотографии? Вот у них столько детей, но это вожатые дети и работники лагеря. Вот. И здесь вот она маленькая Джанел стоит со своей вожатой. А здесь где-то Маргарита в конце. Вот она. Вот, это столько деток было. 240, Викочка говорит. Подъезжаем мы домой, а дома у нас уже гости. Там дядя Миша приехал. Ну, проходите, давайте, домой. Дома прохладим, приехали. Дядя Миша в гости с тетей Леной. Прыгали там. Сегодня у нас жаркий день. Так, Миша там, похоже, помогает Вовочке собирать качелю, которую я купила. И они с Лешей собрались ехать на байдарках. Сейчас я хочу их немного снять. А Кетти и Маргарита поехали на катамаране. Спасибо вам. Кто работает, а я собралась с девочками покататься на катамаране. Соседка нам продала катамаран, и мы все очень счастливы, что у нас еще есть такое одно средство передвижения. С Лидочкой, понимаете ли, с нашими родственниками. И езжу с ними в путешествие. По великим. Всем привет! Мы сейчас плывем на катамаране. И, ой, Маргарита, обратно, очень приятная картина. Сейчас вам покажу. Все зеленое рядом. Похоже на болото. Но мы сейчас выйдем в красивую воду и покажем вам. Там уже Миша поехал. Красиво, красиво так. И эти стрекозы летают тоже над водой. Вот здесь уже чистая вода. Hello! Вы что, нас догоняете? Теперь со мной кто едет здесь? Dada Misha! Так, ты хочешь дядя Миша? Дядя Миша вон плывет где. А здесь со мной Дженнифер. Дженнифер, скажи всем привет. Привет. И дядя Миша попал в экран.
в кадр. Привет, Айзек. Ну что, как вам наша река? Не видели черепаху? Ой, What way to go? to the left. То там дядя Миша едет с Ангелиной. Обратно, ровненько, выпрямляй нашу катамаран. А то мы с тобой по кругу ездим. Вот и большая какая лягушка. Привет, большая лягушка. Смотри, какая прям сидит здесь, толстая, зеленая. Для нашей семьи такую хорошую, это самое, как она называется? Качель? Качелька такая, да. Вот. И Вова сегодня решил все это собрать. Нелечка пришла помочь. Сумка, как ты хочешь ее поставить? Ты говоришь, давай поставим. Вот. А все, так. Мы ее почти уже собрали до конца. Сейчас осталось прицепить. И все, и будет хорошо для двоих. Сейчас покажем, как она будет готова. Лена там клубнику собирает. Спасибо, Вов, сделал качелю. И папе спасибо. Спасибо, Вов, за качелю. Мы тут сидим, солнце где-то тут светит. Совсем нам не в глаз. Can I do it? А здесь Ангелина стоит. Привет. Привет. А мы здесь качаемся. Кач-кач, кач-кач. Вова, закрой. Вот такую качельку у нас получилось сделать. Здесь уже Нелечка сидит. Hi, Isaac. How are you? Good? Good. Ага. Нелечка уже отдыхает. Good. И Вова здесь тоже пришел. А девчонки наши катаются. Только далеко не отплывайте, окей? Чуть-чуть только. А где дядя Миша? А, отдыхает дядя Миша. К нему? Только аккуратненько. А вот там дядя Миша залез в траву и сидит. Отдыхает. Угу. Хорошая погода сегодня. Днем было сильно жарко, а к вечеру так хорошо. Ага, Вова несет палки от комаров. Сейчас мы поставим. Сколько там получается? 5? Должно еще быть парочку, да? Угу. Мы от комаров хотим поставить эти штуки. Оно и красиво, огонек горит. И там такой немножко дымочек идет, что комары убегают. Ну, примерно так. Так, а здесь папа Леша заливает масло. Мы сегодня будем костер делать. А мы здесь с Дженнифер катаемся на качели. Прелесть качеля. Ты раскладываешь на стол, да? Да. М-м. Спасибо. Леша бегает там, распыляет от комаров. Лена привезла такую штуку. Опыляет территорию, чтобы комары нас не скушали. Аленочка уже на гитаре играет. А я здесь жарю шашлыки. Солнышко уже идет к закату. И мы решили посидеть возле костра. Дядя Мишей, всеми, кто там, и там уже некоторые сели.
Гитарку Миша сейчас настраивает, там сидят Соленочка, Вовочка. Скоро костер будем зажигать. А здесь Лидочка трудится. Где она? Вот она. Что-то здесь вкусненького она приготовила. Шашлычки, да? Жарит тут мяско. Мяско. Вкусненькое мяско. Милость твоя во все роки, слава тебе вечная, слава века и наука, сила твоя бесконечна, милость твоя во все роки. Purchase pop. I purchased coffee. Вот так здорово, просто когда можно просто посидеть, пообщаться, а иногда даже вообще ничего не надо говорить, просто посидеть и помолчать. Дядя Миша здесь набирает. Что это? Салатик. Мгм. You brained it. Oh, a steal. О, дядя Миша. Почти спас мячик. Че, поплывешь? Окей. Вова собрался поплыть за мячом, потому что они играли в волейбол, и мяч улетел в реку. Вот опять тут катамаран пригодился. А сейчас мы хотим объявить победителя конкурса лайков, которой стала Надежда Полянская-Корнилович. Если я неправильно сказала, простите, пожалуйста, но мы вас объявляем победителем. Ваш лайк был номер 241. И мы вас поздравляем и ждем ваш адрес на нашу электронную почту, и мы вам вышлем открытку, фотографию, несколько наклеек от нашей семьи. Большое спасибо всем за лайки, за вашу поддержку. А сейчас я хочу сказать, что нового происходит на наших каналах. На канале «Папа и сын» вышло новое видео, которое называется «Пропажа байдарок». Мы рассказываем там, куда же пропали наши байдарки и как мы их доставали. Подписывайтесь на канал «Папа и сын» и приглашайте ваших друзей. А на канале «Песни семьи Савченко» вышла новая песня, которую исполняет наша Нелечка. Песня называется «Прости». Мы поставим в этом видео небольшую выдержку из этой песни. Линк вы можете найти в описании под этим видео. Лишь ты один даешь душе покой и учишь в этом мире свято жить. А вечером Миша рассказывал детям интересные истории из его жизни. Он много в жизни повидал, и у него большой жизненный опыт. И я думаю, детям запомнится это надолго и ободрит их на жизненном пути. Вот такие интересные гости у нас побывали. Вот так вот вечер у нас уже подошел к концу. Хорошо мы пообщались. У костра посидели. Спасибо, что вы были с нами. Спасибо, что вы смотрите наши видео. Подписывайтесь на канал и приходите к нам еще. Все, до свидания. Ведь ты один даруешь мне прощение, и жаждет лишь тебя душа моя.
прости за боль, что часто причиняю, за муки и страдания прости, за то, что я слабею в испытаниях, за то, что падаю я на пути.